Да, я в прямом эфире. Здравствуйте. Меня зовут Маргарита Клепцова. Я сегодня хочу рассказать маленькую историю любви, которая произошла с одним из моих клиентов. Я продавец каминов, и я очень долго поддерживаю отношения с людьми, которые у меня покупают камины, и достаточно много знаю о событиях, которые происходят, потому что они мне рассказывают это все сами. Вот. И одна из историй, я хочу с вами сегодня ей поделиться. Сейчас рассказывать истории модно, поэтому я просто в тренде. Тем более я вчера писала как раз о моде, а именно о камине для модельеров, стилистов и дизайнеров. И сама эта тема мне близка. И ссылочку на этот пост про камин для модельеров я дам под видео. Итак, история, которую я сегодня хочу рассказать. История любви. Примерно году в 2013, то есть 4 года назад, ко мне пришел мужчина, где-то ему было, может быть, 40, может быть, немного больше, и он сказал, что он хочет камин современный, такой классный, вообще замечательный, много стекла, ну, что-то там под стиль хай-тек, наверное. И мы с ним выбрали сначала голландский Балей. Это камин полностью, он делается в Голландии под заказ, он полностью из стекла, там очень мало металла. Вот, а потом переиграли, заказали просто очень хорошую немецкую трехстороннюю топку, большую. Вот, и как бы смонтировали, привезли, смонтировали и так далее. А этот человек пришел ко мне по рекомендации. У меня есть несколько заказчиков, которые достаточно регулярно покупают у меня дымоходы, камины, там, печь и так далее, и, соответственно, рекомендую друзьям. Вот, он пришел по рекомендации, и спустя какое-то время, может быть, недели 2, может быть, месяц после заказа камина ко мне пришел тот человек, который, собственно, и порекомендовал обратиться ко мне, этому мужчине, вот, и сказал, что да, очень классный человек, вообще замечательно, они очень давно дружат, очень давно общаются, вообще просто супер. Но ему совершенно не везет в любви, то есть ему уже больше 40 лет, он ни разу не был женат, и у него как-то не складывается совершенно, вот, ну, знаете, бывает такое, ну, не складывается, вот, ничего не сделаешь. Камин пришел, мы его смонтировали, как я уже сказала, поставили, сдали, все замечательно, и спустя, наверное, прошел год, и снова звонит мне этот мужчина и говорит, мне еще надо барбекю. Я приеду к вам, мне еще нужно барбекю, посмотрим, что там можно заказать. Да, он приехал, мы с ним стали разговаривать, он говорит, я за этот год встретил женщину, женился, и у меня дочка. Вот так. Он заказал барбекю, привезли, доставили, установили, и я встретила его буквально дня 4 назад. Он гулял с коляской, а в коляске вторая девочка. И глаза у него, ну, просто счастливые. Я говорю, может, еще детей? Она говорит, ну, может быть, не знаю. Там будет видно. Вот. Конечно, я его не спрашивала о том, вообще вот, ну, эта связка с камином и его, вот, допустим, браком и устройством счастливой жизни, она как-то у меня сама состыковалась, поскольку я считаю, что случайным не бывает ничего. Вот. Но я уверена, что огонь в камине, он свою роль, безусловно, сыграл, чтобы эта семья появилась вот в этом. Возможно, она замерзла, и он зажег огонь, чтобы ее отогреть, такое может быть. Или они решили выпить вина, разожгли камин, чтобы добавить романтичности. Может быть, он сделал ей предложение у этого камина, и она согласилась. Как все было на самом деле, знают только они двое. И чувствуют только они двое. И таких историй, на самом деле, у меня несколько. Почему-то я даже иногда говорю, что хочешь устроить личную жизнь, купи у меня камин. Она будет. Это, безусловно, так. Это просто история, одна из самых масштабных и показательных. То есть длится она уже много-много лет, и как так получилось, что я в курсе того, что происходит. И да, на самом деле моя задача простая.
чтобы в нужное время у вас было где разжечь огонь для двоих. И перефразируя великого редактора журнала Vogue Диану Вриланд, важен не сам камин по себе, то есть сам по себе камин не важен. Важна история, которая происходит с вами у этого камина. Это может быть история любви, это может быть история с детьми, это может быть история семьи, неважно что. И я бы даже, может быть, даже сказала так, что когда вы планируете выбирать камин, придумайте, что вы хотите, чтобы было возле него. Какое чудо возле него произошло, с кем бы вы проводили время у этого огня. И если вдруг вы решите покупать камин у меня, то я вам помогу исполнить эту мечту. Я умею. Спасибо. Хороших вам выходных и приятного вам вечера. Сегодня, завтра и в последующем. С любимыми. Пока.